Вот бывают разные сведения в разном контексте, которые там подаются Бурнашевым, они смещают друг друга и стараются видеть таким образом, как это им политически выгодно. Вот так. И так приходится им искажать не только просто историю, но и конкретные сведения конкретного автора, в данном случае Степана Бурнашева. Какие дальнейшие исследования или анализы могли бы помочь уточнить или исправить представление в предисловии утверждения Бурнашева в его взглядах на регион? Просто для меня, как историка, важна справедливость. И для этого надо хорошо ознакомиться то, что пишут автора, искажающие факты и исторические данные, и потом изучать этот хорошо изучать исторический источник и потом дать такой обоснованный такой ответ. Ну, я постарался вот это сделать в моем докладе. Первое, у меня это на грузинском языке. Я раньше написал об этом на грузинском языке, но сейчас вот на русском языке сделал доклад уже здесь, в Ереване. Как Бурнашев сам подчеркивает, когда говорит о Шекинском ханстве, то есть Нухинском ханстве, Нуха это столица Шеки, иногда ее называли Нухинское ханство, иногда Шекинское ханство, но это одно и то же. В целом он говорит, что это раньше, вот это ханство появилось на земле, которая принадлежала раньше Грузии. Ну, то есть было время, когда грузинское царство распространялось вот на территории Шеки тоже. И вот этот Бурнашев это знает, Бурнашев это пишет. Да, это исторический регион, называется, часть исторического региона, так называемого Херети по-грузински. Да. И он это говорит. Ну, они так демагогично стараются видать так, что это наоборот. Прямо не говорят, но стараются сделать такое впечатление, создать такое впечатление читателя. Какие рекомендации можно дать для предотвращения подобных искажений в будущем? Ну, во-первых, никак нельзя доверять то, что там азербайджанские автора пишут в этих предисловиях, потому что там... Если они пишут, надо внимательно да, все изучать. И критически надо изучать. Во-первых, еще надо добавлять, что вот, например, один из авторов, это доктор физико-математических наук, он вообще не историк. А второй там директор какого-то института, но еще неизвестно, какой он вообще профессиональный историк или нет. И надо вообще заниматься такими вещами, обязательно надо заниматься профессионалом. А не так, что вот математик или физик там пишет и делает выводы об истории и там обсуждает исторически важный исторический источник. Вот это все приводит к тому, что вот они сами поставили себя в такое неловкое положение, не только эти два автора поставили неловкое положение. Вообще сам издательство и вообще вот азербайджанские научные круги, они поставили вообще целым азербайджанских научных кругов такое неловкое положение. Я вообще думал, ну, может быть, они не профессионалы, там написали там очень такие там абсурдные предположения, но есть же там профессиональные историки в Баку, неужели никто не прочитал,
какую-нибудь рекомендацию не написал, что-нибудь не посоветовал что-то там исправить, я не знаю. Но факт то, что вот эти исторические источники, труды Бурнашева были вот изданы в репринтном виде. Ну, это похвально, конечно, но вот предсловие это ни к чему не годится. Да. К сожалению, мы ничего не можем, а сами в Баку должны позаботиться об этом. Да, потому что никакой критики не может это предсловие там сопротивляться. Ну, никакой абсолютно. Там столько демагогии, столько там вообще даже искажение цитатов. Понимаете, да, из трудов Бурнашева, там же есть, там можно там сравнить, что Бурнашев пишет, в том же издании, да, через несколько страниц. Ну, нельзя же так поступать. Ну, это там, не знаю, это для них же это хуже. Да. Ну, не знаю, может, настолько они хотели, чтобы там все это было правдой, что вот сами они что-то выдумывают, что и выдают как историческую правду. И как будто это пишет сам Бурнашев, а Бурнашев пишет все это наоборот. Совсем другое, да. Вот ну, так получается. Да. Я занялся этим вопросом не потому, что там для меня там кто-то там с кем-то там плохое отношение, с кем-то хорошее. Просто я хочу добиться справедливости и в истории, как в науке. Да, вот и все. Это было моей целью. Спасибо большое.